Здравствуйте. Звонок из банка «Русский стандарт» на Жигуле Николаевна по поводу кредитной карты. Классик мастер-кар. В чем причина неоплаты? Денег нет. Как давно денег у вас нет? Вчера закончились. А почему тогда вчера оплату не произвели? Либо позавчера? Я не в состоянии был. Пьяный. Пьяный были? Да, когда очнулся, денег нет. Не, что понятно. А на той неделе что с вами случилось в таком случае? То Почему же на то той не... неделе не оплатили? То же самое было. Месяц за запоя. Я вообще, когда намерена оплату произвести? Как намерена опрос банком-то решать? Вы сейчас на просрочке находитесь. Я думаю, вы в курсе. Когда из запоя выйду. Когда из запоя выйдете? Ну, да. А что, в договоре так и написано, оплачивать только после того, как из запоя выходите? Ну, не знаю, не читал. Не считали? Угу. Ну а как тогда оформлялись, с какой целью? Чтобы Чтобы что сделать? Запои выйти. Вы оформили кредитную карту с целью, чтобы уйти в запой. Да. Ну, понятно. И что вы считаете, у вас есть какие-то законы основания не производить оплату? Не знаю, закон, не знаю, ничего не знаю. Ничего не знаете. все mm. ну, понятно. А если ваши документы передадутся его выездному сбору, вы что им скажете? Точно так же? Ничего не знаю? Mm. Да, тоже. Я в запое был, не производил. Да. В общем, что вы собираетесь делать-то? Mm. Пить дальше пока. Mm. то есть банком решать никак не намерены? Правильно? Я запое выйду, что? Ну, понятно. Кто по адресу регистрации проживает у вас? Не знаю, я за Аркадем Забоем. Аркадем, Набережные Челны, улица Московский, проспект, дом 98, квартира 424. Кто по данному адресу проживает? Я. Вы проживаете? Замечательно. где работаете в настоящий момент? Я в запове, я не работаю. Нигде не работаете? Пока нет. А ранее где работали? Нигде. По банке ходил, деньги собирал. Это как? Деньги брал, в Забое уходил, деньги кончались, с другой банк шел понятно. Кто из родственников может вам помочь с оплатой? Не знаю, спросите у них.